Старожилу поселка Хандага, ветерану Великой Отечественной войны Валентине Архиповне Токаревой 93 года. Родом она из маленького села Терновка Воронежской области. Отец Валентины, Архип Митрофанович, был уже в возрасте, когда началась война, поэтому он, как и старшая сестра Зоя, попал на трудовой фронт. Воронеж уже заняли немцы. Отец копал окопы, сестра заготавливала лес для строительства землянок солдатам. Старший брат Александр ушел воевать. Мать Вали, Ульяна Степановна, умерла в 1942 году после неудачной операции, а годом позже при бомбежке погиб отец. Дети остались одни. Насколько сложно было сиротам в военное время? В военное время было сложно. Но соседка была хорошая очень. Соседи вообще хорошие были. Хорошие. Помогали нам, как сиротам, потому что ни родителей не было. Сестра старшая, она устроилась на работу, на железной дороге работала, хотя ей было 15 лет в то время. Ну вот, а сосед, он работал на мелькомбинате и со смены приходил, в кармане нам приносил немножко зерна, пшенички. И вот мы эту пшеничку размалывали и в картошку добавляли. И лепили лепешечки. Вот. Это была когда картошка. Когда картошка кончилась, тогда уже летнее время. Лебеду резали, крапиву резали, варили супы. А заправить нечем. Тетя Нина нам давала пол-литра молока. Мы молоком этот супчик разбавим. Буквально от голодной смерти спас детей брат отца Василий Митрофанович. В Сталинграде у него погибла семья. Ни квартиры, ничего не осталось. Все разбомбили фашисты. Через военкомат устроил своих племянников, Валю 11 лет и Васю 14 лет, в училище в городе Борисоглебске. Меня дядя приехал, он был после ранения комиссован, он приехал в сельскую местность к нам, потому что жили они в Волгоград, не Волгоград, Сталинград раньше было. У него там была семья, все погибли при бомбежке. 2 дочки и жена. И там был весь Сталинград еще в военном положении, еще война была. Ему ехать было некуда, он приехал к нам в сельскую местность. Вот он к 1 сентября меня увез в Борисоглебск, устроил вот в училище связи, спецремучилище номер 15. Вот, мы были на военном положении. Это был приказ ремесленного училища, связь, специальное ремесленное училище. У меня так и в трудовой написано. В Борисоглебском училище связи в годы войны учились одни сироты. В 1943 году численность учащихся составляла свыше 450 человек. Жили они на полном государственном обеспечении. До сих пор Валентина Архиповна с благодарностью вспоминает советскую власть, которая помогла ей, маленькой сиротке войны, не только выжить, но и дала образование и путевку в жизнь. Мы закончили, вот, да, мы готовились, нас телеграфисты, а мы несовершеннолетние, приказ пришел продлить учебу. 7 классов закончили, мы попутно 7 классов заканчивали, и вторую специальность телефонист, телефонную аппаратуру всю мы изучали. Вначале телеграфию прошли, телефонию, а потом еще последнее, это у меня вот удостоверение есть, почтовая связь. Вот это, что на почте сейчас работает, это мы все изучали в училище. И когда нам исполнилось 17 лет, вот тогда только нас отправили на работу. После семилетки в 1949 году Валентину в числе 36 выпускников училища направили в Казахстан. В Павлодаре она получила распределение в АУ и устроилась работать в телеграф. Необъятные степи Казахстана свели Валю с будущим супругом Сашей, с ее солдатиком. Александр там служил в рядах советской армии. Через некоторое время молодые сыграли свадьбу и уехали к родителям Саши в Башкирию, где они стали счастливыми, родили им 4 детей. В те годы многие молодые семьи ехали в Якутию заработать на жизнь. От и Токаревы решили отправиться в далекую Якутию на строительство речного порта.
Первым на север в 1967 году поехал муж. За ним через полгода в нелегкий путь двинулась жена с детьми. Как государство сейчас заботится о ветеранах? О ветеранах заботится хорошо сейчас. Во-первых, добавили пенсию хорошую, я получаю. Каждому празднику подарочки приносят, цветы приносят. Это для нас очень радостно. На все мероприятия нас приглашают. Мы, конечно, посещаем. Так что спасибо государству. Нас не забывают. Хотя Валентина Архиповна по профессии телеграфист, но так сложилось, что до пенсии трудилась на мужских работах. Начинала фактуровщицей на складах ПМК, а после внезапной смерти мужа в 1973 была вынуждена идти работать кочегаром. Надо было поднимать на ноги 4 детей-школьников. В те годы в котельной Хандыге были женские бригады, 3 кочегара, 2 зорщицы. По 12 часов в смену и все вручную. 15 лет Валентина Архиповна трудилась в котельной, летом подрабатывая штукатуром-маляром. После пенсии еще 5 лет подрабатывала на стройке. До 57 лет таскала цемент, раствор. Она по праву гордится зданием Хандыгской средней школы, каменными домами, в возведении которых есть и ее вклад. Какие были постройки сделаны вашими руками? Работали на жилых домах. Вот где сейчас? Магаданской 32, школа. На школе работали. Когда школу начали строить, вот мы там участок принимали. Летнее время. Котельные не работали, в это время мы на стройках работали. Но тогда вся Хандыга работала на школе. Школа старая, которая деревянной была, на этой школе мы работали. Каждое лето делали ремонты. Каждое лето. Ну, потом тоже его снесли, школу. А там мы каждое лето делали побелку, малярку окон, батарей, стены белили, потолки белили, все это, полы красили. И на выход крыльцо. Это за лето. Делали 4 человека. А для чего мы это делали? Чтобы заработать деньги помимо зарплаты, детей к школе одеть. Я же одна воспитывала. 4 детей. Муж-то утонул в Молдавии. И мне вот такая судьба досталась. Девчонки, не дай бог никому. Дай бог, чтобы у вас все было хорошо. Нашей героине некогда скучать. На пенсии увлекалась вышиванием. Сейчас не как раньше, но все же продолжает вышивать чудные картины, ажурные салфетки, которые она с любовью дарит близким. Жители Хандыги знают Валентину Архиповну Токареву, что называется, в лицо. Она почти 20 лет танцевала в ансамбле «Ветеран с Надежда», объездилась гастролями весь Тамбовский район и с выступлениями добралась даже до Китая. В 50 я вообще была молодая. Даже никогда не думала о старости. Вот. Это уже стало призадумываться, когда мне стало уже 80 с лишним. Вот последний раз мы когда ездили, было мне 90 еще не было, мы ездили в Китай, танцевали. Мы там заняли первое место, гран-при, вот, заработали ансамблем. Ну, я себя не чувствую, что мне 93 года. Я думаю, что я еще моложе. Только иногда подкачивает, конечно, давление. Но ну что сделать? Видимо, уже пора. Бабушки, заюшки, стильные и стройные, деловые, модные, хороши собой. Бабушки, заюшки, молодые, знойные, бабы, бабушки, хоть сейчас плейбой. Бабы, бабушки, хоть сейчас плейбой.
А движение, танцы – это жизнь наша. Движемся, значит, мы живем. Вот так. Так что танцы – это для меня все. Валентина Архиповна, несмотря на невзгоды, сумела сохранить бодрость духа. Она и теперь, в свои 93 года, задорна, энергична и все по дому делает сама. В квартире убираюсь сама. И мою, и стираю, и глажу. Все я делаю сама. В магазин за продуктами хожу тоже. Когда я что-то не могу, я перезвоню сына, он мне купит, принесет. А когда я сама могу, я в аптеку хожу сама. На мероприятие приглашают, мы, значит, идем с подругой. Что готовлю? Я готовлю борщ, супы готовлю, каши утречком готовлю, пельмени иногда, пельмени, не часто, я не очень люблю, манты. Все я делаю сама. В душе у меня молодость. И песенки пою сама себе. Все. Я, между прочим, какие мы песни исполняли, я их все помню. Самая главная гордость Валентины Токаревой – дети. Татьяна, Владимир, Любовь и Николай. Все они состоялись в жизни, получили рабочие профессии, сами уже дедушки и бабушки. Счастливый я человек, конечно, 4 детей. Это очень большое счастье. Это есть мне о ком-то было заботиться, а теперь они обо мне заботятся. Это же очень хорошо.